Так, всем привет, и это быстрый обзор на игровую клавиатуру Akko 3061S Black and Silver. Вскрываем упаковочку. Она движется. Вау! Вот это, конечно, упаковка достойная. Так, у нас тут вот накрывашка от пыли. Так, дальше у нас сама клавиатура. Вот под поролоновой такой пленочкой, типа. И коробочка, как я понял, с разными прибамбасами для этой клавиатуры. Открываем ее. Так, запасные свечи, пуллеры, пуллер для кейкапов и для свечей, металлический, кстати, вот, прикольный на ощупь. Так, и сам кабель питания. Так, Type-C, это к клавиатуре самой. И к чему-либо USB. Подключаем. Так, коробочку эту в сторону. И теперь сама клавиатура. Да уж, ну, конечно, эта коробка на полке будет смотреться прям бомбезно. Вот так вот в сторону. Теперь саму клавиатуру распаковываем. Сотка. Материал всей клавиатуры из ПБТ пластика. Буквы нанесены вот способом сублимации. Так, тут у нас вот накладки такие прорезиненные, чтобы не царапалось. И получается два уровня ножек. Поменьше и побольше. Ладно, это нам пока не надо. Тоже прорезиненные. Давайте послушаем тайпинг. Я потом буду делать кастомизацию, небольшую шумку прокладывать эту клавиатуру. Да что будет еще лучше. Так, ну кратко пробежимся. Сейчас материалы, как я сказал, уже из ПБТ пластика. Вот. Буквы нанесены способом по сублимации. Тут у нас подключение на Type-C идет. У нее, насколько я помню, свечи фирменные свечи Akko Cream Yellow V3 Pro. Вот они. Сейчас достанем и посмотрим поближе. Вот такой вот. Металлический. Так. Вот такой вот свич. Есть модель там в крутом дизайне Токио. Называется, там прям она розовая, классная, красивая. Но там свечи без приписки Pro. Просто. Так. Сняли. И вот тут у нас вот стабилизаторы. Вот, видите, у нас вот смазаны на этой клавиатуре, насколько я знаю, только стабилизаторы.
много смазки, вон видно, я думаю. А вот свечи сами не смазаны. Вот тут 5 запасных свечей, такие же, Cream Yellow V3 Pro. И сейчас посмотрим, подходит ли. Да, круто. Можно так на ночь оставлять или уйти куда-нибудь, и пыль не будет скапливаться на самой клавиатуре. Все круто продумано. Вот я подвел клавиатуру под себя. RGB подсветка по всему периметру клавиатуры. Клавиши жалко не подсвечиваются. Так сказать, больше для красоты. Довольно комфортно печатать. И плюс я еще шумку уже проложил. Поэтому она стала еще немного тише. Так. С клавиши она у нас 60%, но с клавиши FN и нажатием цифр сверху мы открываем функции к клавишам F. Также, зажимая F и L английскую, мы можем отключить подсветку. Нажимая F и Enter, у нас меняются режимы подсветки. Мне комфортно вот с таким режимом. Дальше, нажимая клавишу FN и слэш, вот меняем цвет подсветки. Нажимая F и U, мы вот можем регулировать громкость компьютера. Нажимая также FN и E, мы регулируем скорость подсветки. И она вот может быстрее переливаться. Нажимая FN и твердый знак, мы делаем подсветку ярче или же вообще включаем ее. Да, также можно, если вы запутались как-то в этой клавиатуре и хотите вернуть как было, можно сбросить ее до заводских настроек, нажав одновременно клавиши Windows на 3 или 5 секунд. Вот. У нас клавиатура сбросилась, и теперь заводские настройки у клавиатуры. Ну, думаю, это все, что я мог рассказать про эту клавиатуру. Я считаю, что она за такую цену достойная. Прям реально хорошая. ПБТ-материалы все. Буквы способа сублимации нанесены. Хорошие свечи, качественные. Жалко, только не смазаны с завода. Вот это минус, который я могу выделить. Но смазаны стабилизаторы.
Есть ножки двухуровневые. Гарантия вроде год или 2. И, конечно же, упаковка, которую можно поставить на полку, будет очень красиво смотреться. Думаю, этот формат для меня новый. Обзоры различной техники. Так что вы поддержите меня, пожалуйста. Скоро будут тут еще много разных обзоров на различную технику, смартфоны, еще какая-то периферия для компьютера и так далее. Всем хорошего настроения, желаю удачи и всем пока.